thanks, Andrei, for this presentation. I would like to ask Mr. Evgeny Kuznetsov, Director of Development and Communication of the Russian venture company, who is one of our sponsors here of the event and of this panel, to make his presentation about best strategies for attracting funds for startups. Thank you very much. Я буду говорить по-русски, прошу прощения еще раз. Я сегодня должен выступать, к сожалению, вместо нашей одной из портфельных компаний «Русские навигационные технологии», которые в прошлые годы продемонстрировали, пожалуй, одну из самых удачных стратегий по привлечению инвестиций и, наверное, были бы очень интересны в рассказе об этом опыте. К сожалению, наши коллеги не смогли долететь, и я буду говорить немножечко о другом, а именно некоторое обобщенное видение по ситуации с привлечением инвестиций в компании ранней стадии, которая складывается в России, ну и, как мне кажется, не только в России. Я бы хотел начать с того, что выразить большую благодарность предыдущим докладчикам, потому что очень многое было сказано. И, наверное, на той мысли, которую Александр так блестяще развил, что главное в коммуникации стартапа — это правильные новости и правильные коммуникации с тем, чтобы все инвесторы понимали, с чем и о чем идет речь. Ну и не менее важно то, что сказал Андрей, это то, что в коммуникациях компаний ранней стадии, которым еще очень сложно предъявлять новости в виде объемов продаж или в виде освоенных рынков, очень важно использовать любые шансы и любые возможности добавить вес своего бренда через разного рода партнерские и другие мероприятия. Вот об этом я коротко хочу сказать. В жизни компании, которая пытается реализовать технологическую инновацию, есть три стадии. Условно говоря, она продает три разные вещи. Сначала она продает идею. Это то, во что вкладываются инвесторы ранней стадии. Бизнес-ангелы или фонды пассивной стадии. Как правило, это голая идея. И очень часто, когда компания приходит с нарисованным бизнес-планом, освоением рынка, пишет, что мои конкуренты это Sony, там, Mitsubishi или IBM, то все эти бизнес-планы ничего кроме смеха не вызывают. Однако все инвесторы ранней стадии хотят увидеть очень конкретные вещи. Они хотят увидеть ясную технологическую идею, они хотят увидеть блеск в глазах, драйв, инициативу и волю инициаторов. Совершенно конкретные вещи. Не какие-то там столбики бизнес-плана, под которыми нет вообще ничего. Ни маркетинга, ни объекта, ни даже самой модели. Это все вещи, которые понадобятся потом. И вот это достаточно специфическая вещь, которую продает стартапер, предприниматель ранней стадии. Вера в успех, вера в победу, ясное понимание идеи, которую он хочет продать, и ясное понимание своей уникальности. Ну и кроме этого, конечно же, он должен продавать, скажем так, свой скиллс в области интеллектуальной собственности. Он должен четко показать, что это его уникальная собственность, она не размыта, она защищена и так далее, и так далее. Но это немножко отдельная история. Долгое время венчурные капиталисты и инвесторы любили говорить, что им не нужно каких-то подтверждающих сертификатов там, или побед в конкурсах, чтобы оценить качество идей. Очень не любили, когда кто-то им эти идеи как-то навязывал. Они говорили, мы сами будем искать, мы сами будем ходить по лабораториям, сами будем выискивать те или иные интересные идеи. Тут я не буду углубляться в саму историю венчурного бизнеса, были волны и туда, и сюда, но сейчас и в России, и в мире сложилась ситуация, когда инвесторам ранней стадии крайне важно, чтобы та идея, которая им продается, уже получила какой-то резонанс. Есть определенная погоня за модой, погоня за ценными идеями, погоня за головами в хорошем смысле. Поэтому если стартапер грамотно строит коммуникацию и буквально там каждые несколько месяцев показывает, что его идея вызывает все больше резонанс, у нее все больше поклонников, его Twitter там, или Facebook все больше фолловится, в этом фолловинге сидят приличные люди, у него есть хорошие эксперты, которые ему помогают, у него есть премии престижных конкурсов, то это очень быстро его накручивает, помогает ему идти дальше. Здесь самый главный момент — это вовремя остановиться. Очень часто у стартаперов формируются, знаете, мы называем их конкурсные такие фестивальные стартапы. У них формируется привычка ходить по конкурсам, получать такие бесплатные деньги в форме призов и на эти деньги что-то делать дальше. И очень часто это как бы убивает идею к ним инвестора. Тем не менее, очень многие инвесторы не любят, когда стартапы слишком рано светятся. И очень любят, когда стартап выходит подходит к ним буквально в эксклюзивном виде.
Это требует совершенно другого типа коммуникаций, очень точечного, очень адресного, когда буквально засветившись и только показав свою идею, стартап тут же уходит в тень и начинает серию эксклюзивных коммуникаций. К сожалению, в России очень неразвита инфраструктура вот второй вот такой эксклюзивной коммуникации. Это буквально такие штучные проекты с очень ограниченным кругом опытных бизнес-ангелов или опытных предпринимателей. В мире сложно оценить, мне сложно оценить из России, какой из этих путей эффективнее для стартапа, но количество, скажем так, инструментов, помогающих стартапам засветиться, по крайней мере на примере Силиконовой долины или там кластера Бостона или там Англии, он показывает, что это постоянно растет. Там очень много конкурсов, очень много шоу, очень много других инструментов. На втором этапе, когда компания уже получила первую инвестицию, она начинает продавать не идею, она начинает продавать скилл своего менеджмента. Она начинает показывать, что у нее есть классная команда, которая из этой идеи сможет получить хороший, качественный результат. У этой компании уже, как правило, есть что показать, у нее есть работающий прибор, у нее есть даже небольшой рынок, у нее есть какой-то рост, но ей очень важно показать, что она может идти дальше и она может дойти до какого-то результата ценного впереди. На этом этапе вот огромную роль, например, играет появление в команде развивающейся компании профессиональных предпринимателей или грамотных менеджеров с хорошим трек-рекордом. Вот мы очень активно сейчас занимаемся в России развитием культуры независимых директоров. Недавно в одной из наших портфельных компаний в Аккорд пришел хороший, известный независимый директор, и это сразу очень сильно расположило компанию многих инвесторов, что они понимают, что компанией будет заниматься опытный человек с огромным, скажем, опытом развития компании. Это уже не та история, когда ребята в принципе интересные, но откуда у них опыт из 10 тысяч, на которые они подняли у ангела, создать компанию в 10 миллионов, не дай бог, миллиард. Откуда у них этот опыт, они этого не знают. И вот на этом втором этапе одним из ключевых месседжей является такой позитивный референс, позитивные связи с опытными менеджерами, опытными инвесторами. И здесь уже скорее первый инвестор начинает уже работать, поскольку это для него тоже продажа, начинает на это работать, это вот основная работа фондов, привлечь в компанию больше профессиональных, скажем так, технологических лидеров, известных врачей, если это медицинская комиссия, известных айтишников, если это IT, привлечь коинвестицию от авторитетного фонда, привлечь партнера, который может на ранней стадии высказать заинтересованность в продукции и так далее, сделать некий партнеринг, такой вот, как правильно сказать, такое окружение статусных партнеров, которые будут придавать вес этому стартапу. И только на третьей стадии, когда компания уже выходит на стадию экзита и целится либо в M&A, то есть покупку, продажу своего актива, либо на биржу, на IPO, только в этом случае ее основными месседжами и предметами коммуникации становятся уже более, так скажем, классические вопросы, как то рынки, как то объемы, как то темпы роста и так далее, и так далее. И в этот момент, вот каждый из этих моментов, когда компания меняет статус, формат ее коммуникаций, предмет ее коммуникации, партнеры в этих коммуникациях и те услуги, которые может оказать этой компании коммуникатор, они достаточно драматически меняются. И вот этот переход и надо достаточно отчетливо чувствовать. Вот даже вот уже на этом форуме, обсуждая вчерашний ряд дискуссий, выступлений с рядом коллег-коммуникаторов, столкнулся, что вот некоторые коммуникационные компании имели опыт печальный с консультированием стартапов на ранней стадии, где они пытались как-то построить коммуникационную стратегию, выстроенную на продуктовой логике. Как-то помочь им рассказать о своем рынке, рассказать о своем продукте. Это абсолютно не точная стратегия, она не должна работать на этом этапе. А на этом этапе, на раннем этапе, работают совершенно другие вещи. Вот немножечко, может быть, не точно я скажу, но очень хорошо про это показано в фильме «Социальная сеть», где говорится, что нам не интересно, вообще говоря, как вы сейчас монетизируете. Нам интересно, как вы растете, а как монетизировать мы придумаем. Очень многие инвесторы вкладываются в рост по какому-то показателю, а некоторый конкретный момент, как они начнут возвращать деньги, он является скорее работой менеджмента, который они наймут. Это очень достаточно тонкие вещи. Соответственно, в коммуникациях, связанных с быстрым ростом, есть огромный плюс, потому что ты буквально из компании, которая еще ничего не стоит, это 3 человека, 3 молодых человека или 3 опытных человека, и вот они просто пришли с голой идеей, и вот
Через 3 года из этого может родиться многомиллиардная история, и ты будешь ходить, там рассказывать всем, как ты потратил 10 тысяч долларов, и сейчас ты мультимиллионер. Это очень красивая история, но чтобы это случилось, надо очень грамотно понимать, как меняется каждый раз суть этой компании. И, к сожалению, очень многие компании, ну в России как минимум, в мире я не могу так утверждать, но скорее всего тоже, умирают именно из-за того, что они не смогли вовремя сбросить кожу, не могли вовремя измениться. Например, самой классической болезнью стартапов в России является попытка фаундера оставаться SEO очень долго. Вот в мире действительно глобальных, крупных, успешных, выросших стартапов очень быстро происходит смена компетенций. И очень быстро основатель компании понимает, что не его роль управлять превращением компании в глобальный гигант. Для этого есть менеджер, у которого есть уже опыт управления многими миллиардами. Его роль в другом. Вот эта разница, что твоя роль в другом, ты должен измениться. То же самое в коммуникациях, ты все время говоришь о разным аудиториям, потому что продаешь разный товар. Сначала ты продаешь надежду, потом ты продаешь уверенность, а потом ты продаешь продукт. Вот это вот эти изменения, их надо очень тщательно обрабатывать. Если ты этого не делаешь, то стартап очень быстро выходит из категории, скажем так, надежды и превращается в такую скучную историю, что мы вас уже 250 раз видели, вы снова нам рассказываете про свои замечательные перспективы, никакой динамики нет, никаких изменений нет, это становится скучным. Вот последнее, чем я закончу перед тем, как мы немножко, скажем так, исправим наше замедление в движении во времени, я хочу сказать, что вот в мире стартапов и быстрорастущих компаний понятие фана, понятие удовольствия, понятие игры играет колоссальное значение. Этот бизнес не делается без того, чтобы делать рискованные ставки, верить в удачу и получать удовольствие как от побед, так и от поражений. Это очень специфический бизнес. И в нем, если ты не даешь удовольствие и удовлетворение всем своим партнерам, буквально от всех аспектов своей работы, удовольствие от того, что это была классная идея, удовольствие от того, что получилось классное мероприятие, удовольствие от того, что твой продукт вызвал огромный резонанс там, у людей, и они хотят, они жаждут это попробовать. Если этого не добиваешься, это все умирает. Главное, что убивает стартап, это скука и ощущение, что это все просто какое-то там освоение денег и попытка из 1 миллиона сделать 2 миллиона. Как только там из 1 миллиона возникает идея сделать 2, это убивает любой венчурный бизнес, это становится неинтересным. Вот эти вот аспекты коммуникации, к сожалению, довольно слабо разработаны. Ими надо еще достаточно глубоко заниматься, ну и, соответственно, я думаю, что для всего коммуникационного сообщества это достаточно большой вызов, потому что этот рынок растет, этот рынок развивается, и после всех там историй взлетов и падений венчурного бизнеса эта индустрия уже доказала свое право, скажем так, считать себя родоначальником новых отраслей, открывателем новых рынков, ну и, как следствие, источником достаточно больших денег. Спасибо. Many thanks, Evgeny, for this highly interesting presentation on startups and how they can evolve. Time is running. I don't know if we want to make a Q&A session still. Are there some questions directed to any of the speakers at this stage, or lunch? Or would you like to go for lunch and then we can ask directly? Are there any questions to any of the speakers? It is a very technical topic, of course. It's for this presentation. I will have a question to Alexander, because you mentioned that bad news are always forgotten on the stock market. But when you have all the graphs you have shown, has shown that usually the share price is much lower. So it was not forgotten. It's simply you are resetting the discussion. Google have a tendency to forget. Everybody knows that. And usually the bad stuff forgets very fast. It was an immediate reaction. Our immediate reaction usually, like
in some bad stuff, usually it's bad. So for example, if the news are coming out and the news are no good, the first reaction is always negative one. And then it shows like a stock totally gained back all the losses it did before. It's much easier to come up right away with the very bad news. So what the usual company do, if they have a good news, they try to spread over the quarter by quarter. But if it's a bad news, they try to put everything together. Because the stock is going to get killed anyway, and everybody knows that. So you rather lose once 80% and get all the bad news out, and then the stock is going to recuperate. Because what usually happens, let's say the company had a bad quarter, the news cannot be always bad, so the news cannot be always good. You know, it's like a family life. You don't live it straight. You know, you have up and downs. So it usually happens to the stock price. They rather put out all the bad news. It's going to get out, and then the company is going to recuperate. So the company, the stock itself, their life is up and down. It's have a bad news and they have a good news. And usually bad news getting out much faster. Sufficient enough? Everybody have lunch because you don't want to see your faces. I know it's hard, that's why I made my presentation the smallest, supposed to be the biggest one. You have one question, what are we going to eat? So you go outside and you check. If you have any questions, we'll answer either out there, either after that. Thank you very much.